Холодильник поцарапан, потерся и уже не вписывается в интерьер, менять не хочется. А смотреть на него каждый день тоже так себе идея. Есть простой способ его обновить – специальные интерьерные наклейки. Сначала протираем поверхность и проходимся обезжиривателем. Дальше все по инструкции. Аккуратно прикладываем пленку и разглаживаем по поверхности, чтобы она легла ровно, без пузырей. При необходимости вырезаем отверстия под ручки, и холодильник выглядит как новый. Фактически это быстрый рестайлинг, без замены техники и лишних затрат. А вариантов дизайна десятки. Обновили бы холодильник таким способом или проще купить новый?